Ребята, всем привет! Сегодня рыбалка у нас проходит вот на реке Паре. Уже приехали, уже поймали щучку одну, небольшую, грамм на 300. Настроение уже более-менее улучшилось. Думали, в такой ветер вообще клевать ничего не будет. Но походу шанс есть. Есть, ребята, есть. Попалась, Вань! Ага, вот она. Роднуля. Вот так вот. Ну, совсем мелкий шнурок. Ну, что это? Ну, грамм 200. Но клюнул. Уже радует. Сейчас мы его отпустим. Насадился капитально. На 2 тройничка. Все как положено. Вот тут сильный ветер. Клюнул, дорогой мой. Вот такой вот воблерочек. Шнурочек вот такой. Сейчас мы его... Не отпускать? Тебе нужен? Не, правда. Ну а что ты с ним сделаешь? Он маленький. Ну, уху сваришь, ладно. А? Тогда отпускать не будем. Ванька он уху сварит. Сильный ветер, блин. Не везде позволяет бросать. Вот встали по ветру, сейчас кидаем. Даже не успел никого поприветствовать. Вот такой шнурсон. Попался. Время мы приехали, уже было 4 часа дня. Черком решили попробовать. До этого я ездил тоже на рыбалку, но у меня получалось только ездить днем пару раз. Тоже поймал я одного щурка, даже не заснял на камеру. И все. Были, конечно, поклевки еще на джиг раз 4. И на воблерочек еще одна щучка бросилась, но она даже не успела его схватить. Уже вот на подходе был он. Я уже его вынимал. Так что как-то щука в этом году не очень активно кушает тут в наших местах. 9 мая, по-моему, да, 9 мая как раз я работал, а мужики, говорят, здесь нормально ловили. И по двушечке, и по трешке таких засаживали щучек. Кто одну, кто 2, кто 3 поймал. Разных размеров. Ну, в общем, такой был денек нормальный. Из всех предыдущих, которые были вообще неуловистые. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все сильнее и сильнее ветерочек. Как ты нам надоел. Здесь еще такое щучье местечко. Здесь она вот часто клюет, по моим заметкам. Сейчас не будем возвращаться, простой проводкой проведем за другого остановочками. Потому что как твичить против течения, мне что-то как-то не получается у меня особо.
поклевать. Ладно. Попробуем еще раз. Возвращаемся. Ну не лезет, она вот по этим затончикам где-то стоит. Блин, шнур, конечно, парусит капитально. Придется простой проводкой. Твичить не получится. Ой-ой-ой. Нереально. Нереально. Так, как-нибудь попробуем. Вот так, ребята, поймал шнурка, и после этого уже час кидаю, и борода. Воблер не стал менять, думаю, ладно, попробую. А может быть, стоит и поменять. Что-то жесть, да? Что-то жесть, говорю, вообще ни хрена не клюет. Вот это жор щучий. Поменял воблерок. Ну сколько уже можно? Сейчас с лишним уже на тот ловлю. Вот один шнурок и все. Друг мой тоже ходит на блесна, ловит. Нифига. Так что зря я, походу, обрадовался, когда поймал Шнурсона. Думал, ну все, понеслась. Нет, не тут-то было. Ничего, еще сезон большой, еще поймаем мы свою рыбку. Вот заехали в другое местечко. Уже здесь ловили, но воды было много. Шла водичка. Пробуем здесь что-нибудь поймать. А здесь вот бережка. Есть, ребята, есть. Вань, зацепилась. И щучка неплохая такая. Вот так. Вот так. Попалась все-таки.
Ну сколько в ней? Грамм 500 есть. И вот сработал воблерочек от пробера с копией на мегабас. Хороший воблер. Так что половить можно еще. А на паре что-то вообще глухо. Кидали. Вот один шнурок попался, и все. Уже собирались домой, решили сюда заехать. Вот попался щурочек. Ваник на блесну ловит. Пока тишина. Ну, воблерочки как-то что-то реагирует. Сейчас мы ее даже взвесим. Есть весы ради прикола. Сколько она весит. Так, сейчас мы ее взвесим. Опа! А то камера отдаляет. И непонятно, сколько она весит. Сейчас. Так. Взялись. Вот. 675 грамм. Вот видно? Вот такая вот щучка. Опс. Да, вот так вот. Прокидали на паре 1,5 часа. И была там только одна поклевка. Поймали одного шнурсона. Приехали сюда. Поймали еще одну щучку такую. На 600 грамм. И тут сделали прям забросов 5. По 5 забросов сделали и бах, ввалилось. Но время уже поздно. Пора уже ехать домой. Так что сейчас, наверное, будем заканчивать. Вот я еще раз здесь скинул здесь. И что-то нифига. Может, куда-нибудь подальше, конечно, стоит пройти. Но теперь уже не сегодня. Завтра, может быть.